Что ты от меня хочешь? Привет. Ладно. Привет, привет. Ну, вот всем говорю привет. Добрые люди. Всем добрым людей говорю привет. Дай Бог вам вот таких вот приветов, да, вот, чтобы вот, ну, как бы, ну, вся жизнь такая была приветковская. Нет, нет, не надо, не надо. Вот это излишество. Не надо. Ой, папенька. Нет, тоже не надо. Вообще вот, знаете, вот так тяжело. Вот сейчас вот на данный момент очень тяжело. Ой, молочка можно там, вот, да, я согласна. Ой, Маша, ну нет.